Расширение у российских границ НАТО. НАТО начал учения вблизи российской границы. НАТО однозначно взяла курс на конфронтацию с Россией. Учения НАТО снова на российских телеэкранах и в передовицах газет, ведь они проходят практически одновременно у разных границ страны. В Эстонии идут маневры «Весенний шторм», в Молдове «Dragon Pioneer». Финляндия впервые принимает американские военные самолеты, а в Грузии с 11 по 26 мая запланировано учение «Noble Partner». Вся эта активность вызывает совсем несимметричный отклик в СМИ. В местных медиа короткие заметки и репортажи. В российских подробные материалы. В Эстонии начинается крупнейшее в истории страны учение НАТО в 3 приграничных с Россией уездах. Американские военные едва не спровоцировали гражданские столкновения в Молдавии. Натовские генералы выбрали себе достойного партнера. Именно так называются натовские учения. США доставили на пароме из Болгарии в грузинский порт Поти танки «Абрамс». Многие российские медиа обвиняют Альянс в провокациях, мол, прикрываются дипломатией и наращивают силы. По рассуждению генерального секретаря НАТО о том, что НАТО стремится к сотрудничеству с Россией, это не более чем политическое лицемерие, фигура речи и ширма для того, чтобы прикрыть военные приготовления. Они готовы нарушить соглашение, заключенное между Россией и НАТО в 1997 году. Russia Today даже допускает, что натовские провокации разработаны специально ко Дню Победы. Отдельным пунктом сюжет о том, как в странах бывшего Союза ненавидят НАТО простые жители. И не важно, что на антинатовские пикеты выходят по десятку людей. Главное правильно подать материал. Они кричали: «Молдова – нейтральное государство, НАТО нам не надо». Всевозможные военные эксперты и журналисты утверждают, русские крайне миролюбивые, но к новой гонке вооружений готовы. НАТО получит ответ на западном и южном рубежах России. До конца года 2 новые дивизии будут сформированы в Западном военном округе. Россия действует ответно. Это не наш выбор. Россия завершает разработку новейшего поколения ракет, неуязвимых для вооружения НАТО. Европейская безопасность остается в тупике. Об этом заявил министр иностранных дел России Сергей Лавров. Россия никому не угрожает, но если понадобится, будет отстаивать свои национальные интересы. Сами же страны, в которых проводятся учения НАТО, рассматривают ситуацию менее категорично. Увеличение присутствия союзников в странах Балтии – умеренная реакция на действия России, утверждают эстонские чиновники. Реакции Москвы прибалтийские медиа не удивляются. С уверенностью можно ожидать крайне негативной реакции со стороны России. А молдавские журналисты напоминают, кроме противников Альянса, войска НАТО в Молдове встречали и их сторонники. В Грузии в таких маневрах видят залог собственной безопасности. Часть территории страны оккупирована. Миссия вооруженных сил Грузии остается невыполненной, а залогом ее выполнения является помощь стран-участниц НАТО. А в ответ на возмущение Кремля грузины напоминают о принципе невмешательства в политику суверенных государств. В конце концов, такую же риторику неоднократно использовала и сама Москва.